В республике с начала года официально зарегистрировали 5 ТОСов в Кайгородском и Прилукском районах. Еще 10 подали документы в Министерство юстиции. По словам активистов, зарегистрироваться удается не сразу. Не все умеют правильно оформить документы. Академия госслужбы решила организовать для председателей ТОСов семинар. Подробности знает Елена Кононова. Жители поселка Гарьинский еще 3 года назад в ТОС объединились против управляющей компании, которая не хотела ремонтировать бараки, якобы за миллионный долг. Ольга Иващенко тогда лично подняла самых активных женщин. Вместе они отстояли свои права и вошли во вкус. Теперь благоустраивают поселение. Мы стали просто активно работать. Весной убирали мусор с канав с наших, где помойки стоят. Мусор вычищали, дороги подсыпали, освещение нам сделали. Мы стали просто активнее работать. Нам некогда расходиться уже. Недавно они подали документы в Министерство юстиции, чтобы официально зарегистрировать ТОС. А вот активисты с Поспоруба Прилукского района на руках уже имеют свидетельство. Правда, по словам главы поселения Оксаны Помысовой, эта юридическая процедура прошла не совсем гладко. Нам зарегистрировать ТОС с первого раза не удалось, потому что когда мы привезли в первый раз свои документы, у нас были и ошибки, были и недопонимания со стороны Минюста, были небольшие неувязочки с 7 федеральным законом о некоммерческих организациях. И, в общем-то, нам пришлось немножко подкорректировать и название ТОСа, и организационную форму территориального общественного управления. Немножко подредактировали и уставы. Это исправимо, считают организаторы семинара. Восполнят юридические пробелы преподаватели Академии госслужбы Коми. Расскажут, какие бывают ТОСы, чем они занимаются, из чего состоит их бюджет. Пока это вводный курс ликбеза для глав поселений, работников администраций и самих активистов. Система семинаров уже опробирована в Удырском районе. Видимо, в ближайшие 2-3 месяца мы, видимо, будем для каждой категории заинтересованных лиц, а это для активистов, еще раз повторяюсь, для глав районов, для глав поселений и для специалистов администрации проводить по отдельным блокам семинары. Следующий шаг – создание ассоциации ТОСов. Уже известно, туда войдут 5 первых зарегистрированных. Им-то и предстоит помогать развиваться новой форме самоуправления по всей республике. Елена Кононова, Олег Костромин, телеканал Юрган.